thank you более. Свяжитесь со мной. А, может, спирт? А, ну, можно пойти и к вам отдохнуть. Да да нет! Вы же не так поняли! Я много наслышан о вашей силе и должен сказать, ужасно заинтересован в ней. Давайте перейдем на «ты». А, может, так вот, я слышал, что ты можешь останавливать время и даже перематывать его вспять. И в этом суть. Представь с твоей силой. Можно переживать моменты, прекрасные моменты. Снова и снова и снова. Маршал, я, я, я не понимаю, а к чему вы помните? Да все ты понимаешь. Ха -ха. Хочешь поиграть? Мне это нравится. Чистая сила, активация! Запись времени! Перемотка времени! Рада, давай п -п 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 поговорим как... Долларов. да и там столько времени провели. Ну, да кто из молодежи лучше? А в каком смысле? стороне. О, так Ален он силен, он любит жестными клубами, а, а у а Кроли он... Пацифисты любят мороженое. Это я в личном при желании смогу Я о другом. Вот и здешний я бы тебе, например, помню посоветовала. Мастером помню. Ну да, как сейчас помню. И на кабинет столько рассыпанных по полу бумаг Мечет телефон Острые уголки книг, раскрытых на острые Больно упираются в бедра Романтика Ну так как? Один а еще ребенок, а другие... виделась с ним? А, да, в, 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 в Эдл, после битвы. него а, униформа на нем кэнди порвалась, да, волосы так раскрепались. А, сидит он, подтарев каменную стену своей спиной, да и нежно вот так вот поглаживает свой Молгин. Чего поглаживает? да катану свою, катану. Вот, я хотела утешить его, как могла он мне тернировать такой. Я подхожу ему и говорю, не все же так плохо, Ю. Утешков. Ну, после того самого Ю. Он не растет мне меня Бесполезно. <решит> а еще? А, ну, Можешь вопрос? Можешь не продолжать. Если в деле замешан он из-под если в этом тесте будут превращаться живот, то там, да, то, что а не там, где лави кроликом, а просто даже превращаться не пришлось бы. Да? Он и так, тварь. А, а может, это когда его спросили, какой он тебя ходит. Нет. А что? Он сказал, охота и женщина. Спросили за кем, что ты охотишься? На что эта сволочь ответила? Ну, а женщинами, естественно. Между прочим, я все слышу. Ах ты грязь, Да еще машу. О, ха, бутылочка! Примного благодарен. А может еще и наложить ремяшку? Ай, э, она пустая. Ну я же говорила. Скотина. Ой, ну не могу пройти мимо безобразия. Так и хочется ах, принять участие. И ты пропадала пропадал полдня. Да-да, с нам в карты играли. Ну, и кто кого? Никто и никого. Я же говорю, мы просто в карты играли. А, Маша, а что? А, да так, с комой подрался. А, с комой? Но вы ведь его. К да, тому же он не ваш начальник. Вы бы его. Так-то да, а, так но ну, так, но дело в том, что у него в руке была его кружка. Так повезло же, что не долбанутый работа в море. А, а ваш? А у меня в руке была грудь его сестры. Вещь, конечно, весьма приятная, но в драке совершенно бесполезная. Так теперь еще придется с ним мириться. Надо вот как это время да, узнать примирение зажигал? Так он же не курит. А, я знаю. А, подарите ему пиджак. В как такие, и зеленые штаны, и сразу... Миранда, как... Миранда, ты бы прекращала курить. Так, девушки, поели, попили, пора и терять. Кросс, сейчас я тебя этой О, как сейчас вижу фетиш. Пафосная госпожа и эмо герл Но обещает быть незабываемой. А знаешь, Марин, возможно, ты прав. Да о чем, Маша? Но это действительно может быть незабываемой. Вот, наконец-то до тебя дошло, что жизнь экзорциста коротка и полна опасностей. Так, чего бы нам не Что вы делаете? Да, теперь наша будет воистину незабываемой. Клауд! Рос, твоя игрушка у меня. Стой спокойно, ты же не хочешь познакомиться блин с моей чистой силой? Лола, дорогая, давай отдай э его быстренько и все будет хорошо, да? Тогда? Тогда целуй пакетки Миранде. Да нет! -да -да -да. Надо же, Миранда протестует больше Кросса. Ну да ладно, тогда То, что вы себе позволяете, это противоречит статуту ордена. Это моя невинность. Чистая сила, дорогой. Свою невинность ты еще в детстве пробил. Ну так как? Ты выполнишь требования или... Я-то тебе еще припомню. разговора, где завтра в штаб-квартире. シリーズ。 Помни, святая марионетка, те дни, озаренные ярким солнцем, где ты смеялась, плакала, любила. Ты была со мной, я был с тобой. Нет, я даже любил тебя. А сейчас я не знаю, что у меня есть. Я не знаю, осталось ли... Хоть капля разума. Хоть кровосознание. В одной условии. Марионетки. Я здесь. Я не с тобой. Да все так же тебя люблю. Да все так же тебя ненавижу. Все так же страдаю. Из-за твоих похождений. Да все так же вижу. Каждый раз продаешь ты, слыша мой голос. Неря люблю.